При чихании микробы вылетают изо рта со скоростью 160 км в час. Миф о простуде. Давай займемся этим. Давай. Апчхи! Вот так. Немного табака ради науки. Вот так. Давай посмотрим, какая была скорость. Давай. Посчитав количество кадров, за которые частицы слюны пролетели одно деление в 30 сантиметров, можно вычислить скорость. Итак, что у нас есть? Зрелище неэстетичное. У нас получается 17 метров в секунду. Если перевести в километры, то это примерно 60. До 160 далеко. Даже рядом не стояла. Но миф, похоже, разрушен.